Китайский телефон OnePlus 2. Новый убийца флагманов 2015-2016 годов. Во всяком случае, так заверяют пиар-менеджеры компании OnePlus. В прошлом году компания только вышла на рынок и сделала, настоящий фурор. OnePlus One очень популярен во всем мире, говорят, даже в Америке, и пользуется спросом. Я в Америке не был, не знаю, но в Китае этот телефон действительно популярен. Первое, что бросается в глаза во второй версии, в смысле OnePlus 2, это коробочка измененная. В первой версии была огромная коробка, что было непрактично, потому что телефон пересылается, все производится в Китае, все пересылается в другие страны мира, и это дополнительные расходы на доставки. Здесь сделали маленькую коробочку, и это правильно. Я считаю, что это абсолютно правильный ход компании. Хотя, когда компания OnePlus выпустила большую коробку, многие китайцы начали за ней повторять, делать большие коробки. Как попугай. Что в комплекте? В комплекте телефон, батарея уже внутри, 3300 мАч. Она несъемная, поэтому отдельно никуда не вкладывается. Также в комплекте бумажки. Что это за бумажка? Тут написан адрес сайта, телефончик, по которому звонить, QR-код. И с другой стороны расписано, где какие кнопочки и куда вставлять симки. Это все понятно, все на китайском языке, потому что это китайская версия. Не совсем правильно сказал. В общем, OnePlus будет выпускать для разных рынков разные версии телефона. Это, как видите, пока на китайском, но в любой стране мира этот телефон будет работать. Также в комплекте зарядное устройство в бело-синих тонах тоже. Максимальный ток 2 ампера, во всяком случае так написано. И USB кабель. Плоский USB кабель красного цвета, тоже один плюс на нем нарисовано. Он интересен тем, что это не USB micro-USB, а USB Type-C. Можно втыкать что этой стороной. Это очень удобно для тех, кто путает стороны. Хотя вот лично я ни разу не перепутал, какой стороной вставлять. И эта сторона USB тоже такая вот универсальная. Можно вставлять что этой стороной, что этой. На самом деле удобно, скажем так, чем ближе к пользователю, тем лучше. И переходим к самому телефону. Диагональ экрана точно такая же, как OnePlus One. Это 5,5 дюймов. И разрешение точно такое же. Full HD разрешение 1920 на 1080 точек. IPS, OGS, хорошие углы обзора. Сегодня смотрел при ярком освещении. Это, кстати, максимальная яркость, видите, выключена. Все нормально видно. Внутри Qualcomm Snapdragon 810. Да, я знаю, что многие сразу, 810 это провальный процессор, потому что он перегревается. По заверениям компании OnePlus, они решили проблему перегрева, что-то там намазали куда-то, какие-то теплоотводы сделали, проверим, протестируем. 810 Snapdragon, видеоускоритель Adreno 430, 4 гигабайта оперативной памяти, и у меня 64-гигабайтная версия. SD-карточки не поддерживает, но поддерживает 2 симки. И это уже хорошо. Видите, чтобы достать симки, нужно снять крышечку. Насчет крышечек. Будет несколько крышек. У меня крышка так называемая наждачная бумага. Прелесть этой крышки в том, что она не скользит ни при каких условиях. Сейчас в комнате достаточно жарко, потеют руки. Вы могли видеть вот здесь вот всякие отблески на коробочке. Но ни при каких условиях эта крышка не скользит. Единственный недостаток этой крышки в том, что она стирается. Как показала практика, на OnePlus One тоже была такая крышка. И со временем покрытие стирается, и выглядит это совсем некрасиво. Пока новенькое, все классненько. Расположение кнопок. Кнопка включения, кнопка регулировки громкости расположена справа. Кнопка переключения режимов расположена слева. Сейчас покажу, как она работает. Отверстие для подключения гарнитуры сверху. И также второй микрофончик тоже сверху. Снизу USB Type-C, динамик и микрофон. Как работает кнопочка? Под экраном вы видите сенсорную кнопку включения. Так, а почему она не срабатывает? Интересно знать. Она должна вот просто вот так вот прикасаемся, и она должна разблокировать. Видимо, мой палец не очень сейчас что-то ей как-то подходит. Подождите, сейчас протру, может, сильно вспотел. Сенсорная кнопка под экраном – это сразу сканер отпечатка пальца. Достаточно прикоснуться, и он разблокируется. Ладно, я несколько раз прикоснулся, но вот как-то он не хотел срабатывать. Также есть 2 сенсорные кнопки с подсветкой. Но подсветку для экономии электроэнергии можно отключить. Эта кнопка, вот эта кнопка «Домой» и сканер отпечатка пальцев – это не нажимаемая кнопка. Это кнопка «Назад», это кнопка «Список последних запущенных приложений». Что-то совсем плохо стало срабатывать. Сверху разговорный динамик, 5-мегапиксельная камера. Здесь вот индикатор событий между камерой и динамиком. Сзади камера 13 мегапикселей с лазерным автофокусом. Вспышка вот сверху, и вот здесь вот лазер. Типа должно очень хорошо фокусироваться.
Я уже пока ехал с интернет-магазина, в котором я отобрал этот телефончик и потестировал камеру, честно говоря, фокус иногда плавает. Давайте посмотрим производительность. Производительность Snapdragon 810 47 299 баллов Antutu мне выдал. Вот такие вот результаты. Можете повнимательнее посмотреть, подольше подержу. Возможно, в новых прошивках будет еще лучше. Насчет программного обеспечения. Этот телефон отличается еще программным обеспечением. Вы, наверное, заметили, что как-то выглядит все не очень привычно. Здесь стоит Android 5.1.1, но прошивка называется Oxygen OS. Что в ней интересного? В принципе, ничего такого особенного я не обнаружил. Просто давайте пробегусь по тому, что здесь есть. Сразу есть Play Market. В любой стране мира будет работать, кроме Китая. И сразу... А все, в принципе, больше ничего нет. Antutu я поставил для того, чтобы показать результат теста. В телефоне, в номеронабирателе нет русских букв, но, как вы видите, русский язык поддерживается. Недостаток. Очень много непереведенных сообщений. Вот русский язык вроде есть, видите, настройки, презентации. Сейчас зайду в настройки, тоже увидите, что много русских букв, но очень-очень, просто очень-очень много не переведено. Давайте пройдемся, потому что здесь есть кнопочки. Кнопки можно отключить, вот эти вот кнопки, и сделать, чтобы они появились нарисованные на экране. Для тех, кому нравятся нарисованные, пожалуйста. Дальше. Кнопки можно поменять местами. Вот эта кнопка назад, это кнопка «Последние запущенные приложения». Нажимаем кнопочку, они меняются местами. Можно убрать подсветку. Видите, сейчас, может быть, видите, тусклая подсветка. Я могу нажать эту кнопочку, подсветка уберется. Что еще интересно? Вот эта кнопка «Домой». Это кнопка назад, это кнопка типа меню, ну на самом деле список последних запущенных приложений. Смотрите, что можно сделать. Можно настроить долгое нажатие и двойное нажатие на каждую кнопку. То есть у них есть функции, плюс еще на каждую функцию, на каждую кнопку можно поставить по дополнительной функции, это хорошо. Это двойной тап по экрану не интересен, потому что все равно я предпочитал бы разблокировать с помощью сканера отпечатка пальцев. Экран здесь в принципе все то же самое. Памяти 64 гигабайта, как я сказал, накопитель. 52 гигабайта доступно. Установил только Antutu, больше ничего пока не ставил. Батарея, тут я ничего пока сказать не могу, потому что я боялся, что он разрядится до того, как я начну снимать обзор, немножко подзарядился, сейчас 41%, осталось, около 7 часов, вот в таком режиме, в котором я сейчас работаю. Насчет сканера отпечатков пальцев, вот я только что сканировал, вы видели, что произошел какой-то глюк, но на самом деле срабатывает очень хорошо, просто, может, волновался, не знаю, от волнения мои отпечатки изменились, но сканер хороший. Но есть маленькая странность. Прежде чем можно включить сканер отпечатков пальцев, нужно поставить блокировку экрана. То есть пока не стоит блокировка экрана, сканер вот здесь, видите, настроить нельзя. Ставим что по пин-коду, например, вводим пин-код, и только потом мы можем включить, чтобы дополнительно работал сканер. Окей, да. В принципе, насчет этой особенности все, но, честно говоря, я немножко удивился, почему я не могу выбрать сразу сканер, а сначала какой-то пин-код надо настроить. Выходим, и Smart Lock, это все расскажут другие обзорщики, которые по 40 минут снимают видеоролики и показывают такие нюансы, которые, лично я считаю, что человек сам узнает. Если человеку понравился телефон, то до нюансов он сам докопается, не стоит о них рассказывать. Есть два режима. Темный режим, вот сейчас у меня включен, и светлый режим, просто вот так вот переключается. Можно настраивать индикатор, различные цвета, видите, здесь цвет можно... давайте покажу, какие цвета-то хоть есть. Вот любой цвет можно выбрать. И по-моему, все, в настройках больше ничего интересного. Батарея, приложения, пользователи, сканер, безопасность... доступ до приложений можно настроить тоже. Что он может, в смысле доступ к приложениям, что он может, что не может. Вот, например, Antutu, зачем ему камера? Давайте отключим. Очень удобно, мне это нравится, потому что некоторые приложения пытаются сделать то, чего не следует. Ну и, конечно же, есть автообновление системы. Давайте проверим, есть ли новая версия. Че? Не работает, да? Наверное, новой версии еще нет. Вот такой телефон, напомню, это сенсорная кнопка, это сенсорная кнопка и это сенсорная кнопка, ничего нажимать не надо.
Спасибо магазину Gearbest за предоставленный вот этот экземпляр. Он будет у меня еще несколько дней. Я его более тщательно протестирую время работы от батареи и в полном обзоре все это расскажу. На складе уже есть много таких телефонов, можете заказать, если вдруг понравилось. Ну а пока я добирался домой, поснимал, протестировал камеру, давайте посмотрим. Вот такой вот телефончик OnePlus 2, новый убийца флагманов. Сами решайте, убийца он или нет. Тестирование камеры телефона OnePlus 2. Что-то не очень хорошо фокусируется в сумерках. Давай вот на этой машинке сфокусируйся. Стабилизация классная.